Всем привет! Это отчет о 19 уроке. Тут будет песня «Ветер ДДТ». Вообще не мой жанр, но попробуем. Я думаю, кто освоил боеголов в целом, у кого получился, а 18 урок должны пройти вообще легко. То есть переходы с аккордом с помощью, между аккордами с помощью боеголов. Я думаю, проблем не составит маленечко попыхтеть, поотрабатывать и все. Так, все, пробуем песню бахнуть. Сейчас, конечно, с первого дубля не получится, поэтому, скорее всего, потемнеет. В общем, дубль записал. Вообще отвратительно. Да не скошенной крышей. Еще дубль. Возможно, придется выбрать либо гитара, либо исполнение в целом. А как простое стекло. Исчезли они, и можно новый дубль начинать. Я уже начинаю злиться. Шутка. Что нам Я не попадаю в G. В G-точку не попадаю. Честно, точка G не находится. Давай, иди помогай. Залезай, помощник. Давай, залезай, помогай, быстрее. Залезай. Ну что ты тупишь, давай. Давай. Лежишь по-китайски такая. Ты поможешь? Сейчас все пойдет. Собака помогает сзади. Будет кусать за задницу, когда надо повыше. 5-й дубль. Бог не дурак, любит пятак. Бог не нищий, любит 1000. В общем, сел монтировать уже. И понял, что петь я не умею ни хрена. Обманул я всех, но все равно уже сумерки на улице. А я все тут а было светло. Вижу вот эти уроки записывать, когда не твоя прям песня, вот не твою. Куда ты едешь, мальчик? Уже начинает все это сыпаться начинает. Ты посыпался, мальчик. Мальчик посыпался. Не в центре зала. О, прекрасная даль, поглотившая небо. Облака, как к любимой, прижались к земле. Где-то я под простой, да не скошенной крышей. Ищем друг друге тепло. Что нам ветер, да на это ответит. Несущийся мимо, да сломавший крыло, и упав между нами, так недолго любимых, разбил он объятия, как простое стекло. Мы стояли на прошлом, мы ждали начала, прижимаясь к стене, где исчезли они, где еще одну жизнь, одна смерть обвенчала. Пары вспышек огней, да в эти хмурые дни. Что нам ветер, да на это ответит. Несущийся мимо, да сломавший крыло,
И упав между нами, так недолго любимых, разбил он объятия, как простое стекло. Чтобы петь эту песню, нужен голос Шевчука. Все. Или Конограя. Сюда голос. Что нам ветер, да на это ответит, несущийся мимо, да сломавший крыло. И упав между нами, так недолго любимых, разбил он объятия, как простое стекло. Жопа какая-то. Короче, возможно, когда-то будет лучше эта песня, а может быть и не будет. Слушайте Шевчука, подписывайтесь от канала. Всем пока.